кротки кротик Жил на свете кроткий кротик. Кротке стало быть не злой. Кротко землю на работе рыл кротовую нарой. Кротик, правда, был особым. Как кроты, он не был слеп. Этим кротик мог бы словом зарабатывать на хлеб. Но слепым он притворялся. Чтобы о нем никто не знал, над слепыми не смеялся, Всех кротов он уважал. Потеряется вещичка У других кротов в лесу. Кротки, кротик По привычке уж кричит Несу, несу И приносит. То-то рады были все Вокруг крота. Похвалив его в награду, Все ж ругали за глаза. Очень завидно всем было, Что особый крот такой. Зависть очень злая сила против кротости простой. Кротик кротко улыбался и старался тише жить, чтоб под руку не попался, когда землю будут рыть. Не рассказывал он братьям, как красивы их леса. Чтобы не навлечь проклятие, он молчал про небеса, про волшебные закаты над струящейся рекой, и про гор крутые скаты, И долин лесных покой. Кротик знал не понаслышке, Что нет хуже хвостовства. Прочитал об этом в книжке, И молчал он неспроста. Понимал наш Кротик тонко, Что собратьям не понять, Жизнь проводя в потемках, Что из неба благодать. Но однажды брат Кротове выдал кроткого крота. — Видно, не слепой ты, что ли? Все находишь неспроста. Кроткий кротик испугался, оглянулся на других и подумал, что попался, что скрывал он все от них. И, не выдержав, со вздохом, вдруг признал, что не слепой. — Видеть? Разве это плохо? Разве я для вас плохой? Но кроты загоготали — Крот не крот, не слеп он, коль. Злобно кротика прогнали, Причинив изгнанием боль. Кроткий кротик долго плакал, Почти выплакал глаза, И хоть не ослеп, однако, Уж не видел небеса. Он уже не видел горы, Только очень громко выл, И свои кротовьи норы Каждый день упрямо рыл. Хоть обида безутешна, все ж пройдет наверняка. И когда-нибудь, конечно, он увидит облака. Кроткий кротик зло забудет, И уйдет след за зарей. Во Вселенную другую он кротовую нарой. Там все будет по-другому, Там все зрячие кроты. Им страдания незнакомы, Средь волшебной красоты там и будет кроткий кротик свою вечность проводить. Нор не станет рыть в заботе, будет петь, плясать, любить. Жил на свете кроткий крот, кроткий, значит, добрый. Думали, что идиот все лесные кобры. А иначе вдруг с чего раздавал он лихо все имущество свое зайцем и зайчихом. И зачем к себе он жить приглашал беспечно? Всех волков, лисиц и дичь, всякую, конечно. Говорили про крота, никакой не кротки. И что это доброта, хитрые уловки. Говорили, что он хрыч, еще тот, и верно, что заманивает дичь чтобы съесть, наверное. Чудеса! Но в его дом, приходя в Рогабе, мышь с прожорливым котом жили там друзьями. Там лисица с петухом, как звучит недивно, за кухонным за столом столовались мирно. На лужайке там медведь с курицами пасся. Понимаешь, очень ведь то для кур опасно но никто не пострадал, и никто не помер. Кроткий крот всем раздавал, телефонный номер. «Приходите», — говорил, — «в доме много спален». Утешал, что было сил, всех, кто опечален. «Как такое, — спросишь ты, — может быть на свете? Вот что чудо доброты может сделать дети». До сих пор, как в горле ком, Жаль, что так бывает. Разогнали добрый дом, растоптав ногами. Опустел любимый двор, не шумит знакомо, Словно строгий приговор вынесли над домом. Разбежались кто куда, их теперь не сыщешь. Вот такая ерунда. Что уж тут попишешь. Жил на свете кротик Кротки, кротки, значит, всех любил. Раздавал всем свои шмотки, говорили, вот дебил. Он рассказывал, что тоже всем бы надо всех любить. Кротик вылезал из кожи, чтобы для всех примером быть. По больницам и по тюрьмам посещал всех кроткий крот. Говорили, что не умны, раз туда он сам идет умный бы сидел бы дома. Что он лезет? Глупо ведь. Коль чужая боль знакома, кроткий крот не мог сидеть. Собирал он всех несчастных и ватрушками кормил. В этом он и видел счастье, помогать, что было сил. Дети, так вы поступайте и жалейте всех любя. Языкам злым не внимайте, они вам до фонаря. Нет ведь лучше наслаждения, чем другого накормить. Ради этого мгновения, может быть, и стоит жить. Жаль, что кротик растерялся и не смог все сохранить, Чтоб его больные братцы могли в доме этом жить. Ведь когда его прогнали, стал он хмурым и слепым, В гости никому не звали, да и он про всех забыл. Кроткий кротик жил угрюмо, вспоминая иногда, Как птенцов кормил изюмом он упавших из гнезда. Ну, не надо о печальном. Дети, будьте вы сильней. Прямо с школы вы начальной, научась любить людей.